Союз спортивных болельщиков, 2010 года, но ну, Буду крат. Знаете, свою кандидатуру я решил с вашего позволения, с позволения такого высокого собрания презентовать вам, буквально, вот, только, только, только что, только вот 10 минут, 15, 20. Знаете почему? Потому что существует угроза нашему городу и слабожанчик. Потому что, если сейчас мы продолжим вот это, знаете, как бы говорим и из пустого в порожнее то тут будет через три года ХНР, и через два. Если опять придет к власти, все те же депутаты, я которые сейчас перекрасились, и во всех э, находятся э, уже различных партиях, придродживания под желто-синим, наш край Фельдман, и так далее, продолжать список можно бесконечно. Я говорю то, что я сейчас думаю, немного эмоционально, но от души. То, что я сейчас. Я говорю, правду. Значит, программа моя будет простая. Я говорю быстро и конкретно. Первое. То есть с арестами, с экстрадицией, с депортацией, с эмиграцией. Кого выпустят? Это раз. Второе. Бюджет Байденова, ни одна липкая, мохнатая крышня не должна дотронуться. А третье что вам хочу сказать. Это прежде всего патриотизм. Вспомните все, мы должны развивать патриотизм. Вспомните, что такое слабожанчина, что такое Слобожанская Украина. Мы никогда не были русскими, и именно в смысле, мы русские на самом деле, потому что мы руси, мы с Киевской Руси. Но даже в Российской империи Слобожанская губерния была и не в таких границах, и вообще откуда слово слабожанщина появилось? От слова слобода, это свобода, это казаческий край. В, во временах Мельничины было два переселения. Вот я еще раз говорю, патриотизм, вот мои три пункта. Реальная иллюстрация. Второе. Бюджету никто не должен вообще даже пару спускать. И третье. Это национальный подъем нас как жители Слобецкой Украины, понимаете? В этом, видите, вся программа. Да. Слава Киеве, Слава Россию!